Как много в жизни хочется сказать, но мы не всегда говорим об этом вслух. Как много в жизни хочется сказать, как мало говорим на самом деле. Мы так боимся душу раскрывать и прячемся, как та улитка в теле. Как редко мы друг с другом говорим, торопимся, спешим всегда куда-то. Порой не ведаем мы сами, что творим, и замолкаем, снова виновата. Как мало теплоты мы дарим тем, кому нужна, порой она бывает. Кому-то улыбнемся, а затем проходим мимо, миг тот забывая. Не лучше ли чаще в лица заглянуть, чтобы увидеть, что в душе творится? Быть может, там внутри есть что-нибудь, что может в жизни нашей пригодиться. Быть может, мы увидим там все то, что в жизни нам порой казалось мало, что виделось когда-то уж давно, но только времени всегда нам не хватало. Тогда, быть может, мы заговорим и скажем то, что мы сказать хотели. Ну а пока, как рыбы, мы молчим и прячем души вновь в уставшем теле. Как хочется сказать, скажи, но это не изменит ничего. Как хочется кричать, кричи, все это пустота уже давно. Как хочется бежать, беги, ты тень догнать не сможешь никогда. А если промолчать, молчи, но не жалей, что не сказал тогда. Прости, что отрываю от работы, мне просто хочется сказать, люблю тебя, скучаю очень, хочу тебя скорее обнять. А наболевшим хочется сказать, как долго, ненавистно и жестоко себя самих мы будем убивать, теряя без конца то зуб, то око. Вселенную совсем не уважать, сознанием из каменного века охотиться, как звери, унижать. Мы разве не из чрева человека? Обиды, боль, отчаяние, страх, и снова из порожнего в пустое, выкрикивая клич на всех углах, что боремся мы только за святое. Слова и действия, падение, полет, зеркально отражают мироздание, святое то, что с древности несет добро и свет. Так много хочется во сне, и ни о чем не пожалеешь, все сделаешь, и все успеешь, и даже подпись на луне поставить с легкостью сумеешь. Как много не сказано, небесно-прозрачного, нежного, доброго, как солнышко ясного, как много забыто, что душу согрело бы, что откликом в сердце надежду воспело. Но помнятся слезы, печаль беспросветная, взгляды немые, глаз недоверчивый. Все по ветру развеялось, разметалось осеннее. Одиноко с тобой, мы живем не во времени. Как много пафосных речей и увядающего лоска, но только жутко от свечей и капель плачущего воска. Как много вычурных идей и пены, брыжущей по свету, но только страшно за людей, которых в этих мыслях нету. Как много хочется сказать, да что сказать, кричать охота, но не желающих понять, плевать на нас, и то забота. Как много сгубленных, увы, и нас, и завтра нерожденных, но исчадие чумы истлеет в ямах похоронных. Как много я хочу сказать, печаль скрывая за улыбкой, не просто снова лишь молчать, ища слова в упрямых бликах, что светят прямо мне в глаза экранным бледным светом. Как много я хочу сказать, как много я молчу в ответах. И снова вечер, снова мысли, и снова странный неуют, и снова звуки, звезды, числа меня куда-то унесут, куда-то в небо, на раздачу, холодным, злым семи ветрам. И пусть в висках получит сдачи, вернет меня к родным краям,
родным, но жутко нелюбимым, где лишь компьютер, интернет, где все, что я считаю милым, уйдет лишь выключится свет. А я опять полна сомнений, быть может, стоило сказать? Я, обрывая предложение, нажму на кнопку. Лягу спать. Так много тебе хочется сказать слова заветные. Я в мыслях подбираю, за руки взяв, взглянуть в твои глаза. Ну как? Поверь мне, этого не знаю. Так много тебе хочется сказать, что для меня ты словно пробуждение, что я могу годами тебя ждать в круговороте жизненном течения. Так много тебе хочется сказать и голос твой в ответ сейчас услышать, как объяснить тебе и доказать, что лишь тобою сердце мое дышит. Так много тебе хочется сказать с улыбкой нежною, без всякой суеты, но фразами, как чувства передать, как между нами возвести мосты. Так много тебе хочется сказать, что ты желанный самый и любимый, что хочется тебя поцеловать и что душою трепетно хранимый, но никогда не будешь ты моим. Об этом можно только лишь мечтать, и засыпая с именем твоим, так много тебе хочется сказать.